говоря, в... хотелось бы не, только, не просто этот законопроект обсудить, а вообще ситуацию с отношением, потому что уже даже в том, что Роман говорил, уже захотелось прокомментировать несколько вещей. Во-первых, действительно очень важно, что в этом отчете управления по правам человека было очень четко артикулировано и сказано, что нарушение прав человека, к огромному сожалению, происходит по обе стороны линии соприкосновения. Поскольку, как мне кажется, понимать правду о том, что происходит в регионе, очень важно для того, чтобы иметь какие-то шансы на решение этих проблем. То есть правда заключается в том, что мирное население стало заложником и на подконтрольной территории, и на неподконтрольной. Более того, если вспомнить разговоры, которые у меня неоднократно были с представителями UNHCR Кулуарна, когда я спрашивал, какое количество дел о нарушении прав человека с обеих сторон, если их сопоставить сейчас ведется в расследовании, они сказали, что примерно 50 на 50, то есть примерно одинаковое количество нарушений прав человека и на одной территории, и на другой. Я для чего об этом говорю? Что тезис о том, что на территории, которую сейчас контролируют сепаратисты, или которую ну, здесь в Киеве называют оккупированной территорией, происходит абсолютный беспредел, а на территории, которая контролирует украинская власть законная, все отлично, к сожалению, это не соответствует действительности совершенно. Именно поэтому проблема ДНР и ЛНР выходит далеко за пределы территории, которая сейчас не подконтрольна и нуждается в комплексном решении. Я целенаправленно выступаю против любых, любых видов блокады. Особенно это касается, конечно, таких абсолютно бесчеловечных формулировок, как отключение водоснабжения. На данный момент водоснабжение в Донецке отключить невозможно по одной простой причине. Если отключить воду в Донецке, она исчезнет в подконтрольном Украине Мариуполе, потому что канал Северский Донец-Донбасс проходит через Донецк. И, наверное, это одна из причин, по которым отключить воду в Донецке нельзя. Примерно та же самая ситуация с электроэнергией. Но ну, а в целом, если говорить шире, то, наверное, вот я как житель, который до 3 февраля жил в Донецке, общаюсь со многими дончанами, Экономическая и социальная блокада со стороны центральных властей, наверное, это одна из вещей, которая уменьшила лояльность жителей тех территорий к Украине даже больше, чем военные действия. Поскольку люди почувствовали, что страна их отторгает, страна хочет их исключить из повестки дня. И в целом любая, любой вид блокады должен отвечать на какие-то вопросы. Вот у меня вопрос: на какой, что для чего создана эта блокада? Вот для чего? Что добьемся мы, если отключим воду и электроэнергию в неподконтрольных частях? Что мы добьемся? Что мы добились, перестав торговать с этими территориями? Что произошло? Что мы добились, введя пропускной режим и сделав вот эти вот контрольно-пропускные пункты, на которых каждый человек проходит 7 кругов ада, выстаивая 8-часовую очередь, чтобы попасть с одной территории на другую? Что мы добились? Увеличилась лояльность населения? Нет, она уменьшилась. Как-то задавили экономически ДНР-ЛНР. Нет. В донецких магазинах украинские товары э, заменились российскими товарами. То есть украинские предприниматели потеряли рынок сбыта, украинские компании потеряли рабочие места и налоги, недополучили, недополучили выручку, а россияне все это получили. То есть государство, которое называют государством агрессором, экономически только выиграло от этой блокады. Оксана, вы выехали по собственной инициативе, вас ну, не выдворяли, вопрос? да? Извините, а что вы предлагаете в обмен? Вот это не это не подходит, это не работает, это неправильно. А что вы предлагаете? Оксана, извините, что мы перебиваем. Да, вас с извините. Вопросом, мне да. просто интересно. Я, вот, да, сказать, да, не извините, да. Я считаю, что блокада должна быть отменена. Социальная, экономическая блокада должна быть отменена и пересечение линии соприкосновения для граждан Украины, которые проживают на временно неподконтрольных территориях, должно быть радикально упрощено. Если мы Хотим добиться того, чтобы не просто территории вернулись в состав Украины. Я а надеюсь, что ни у кого за этим столом нет сомнений, что целью государства Украины является возврат под свой контроль временно неподконтрольных территорий. Мы хотим не просто вернуть эти территории, мы хотим, чтобы люди, которые там проживают, вернули свое уважение государству Украины. Значит, нам нужно делать все, чтобы эти мирные люди, не те 50 тысяч вооруженных людей, о которых говорил Роман, а те 3,5 миллиона, которые, по данным того же ООН, проживают на территориях, которые временно контролируют самопровозглашенные республики. Значит, мы должны делать что-то, чтобы этим людям жизнь облегчить. А я слышу только дискуссии на тему, как нам ужесточить блокаду. Как нам сделать этим людям еще хуже. К И чему вы, это приведет? Вы считаете, что если...